Всем привет! Хочу сделать экспресс-обзор ножа Victorinox. Вот такой вот ножичек, двухрядник. Служит мне уже некоторое время. Но он для таких работ, что, как сказать, для нежных работ. Не для каких-нибудь там выживаний, лесных или еще каких-нибудь грубых работ. Нет. Носишь его в кармане. Какие-нибудь мелкие вещи подрезаешь, надрезаешь там. Может, колбаску на закуску, может, еще что-нибудь. Винишко открыть. Вот. Ничего серьезного им, в принципе, ты не сделаешь. Вот. Плашки сразу затерлись у меня. Буквально за первые неделю эксплуатации. Так как его носишь в кармане. Там и в кармане и ключи. И мелочь иногда. И всякое карманное ненужное мелочье. Вот так вот. Ну, здесь основное что? Это, конечно же, его лезвие основное. Вот. Я им уже пользовался. Заточка у него заводская отличная. Вот уже я им и резал. Много всякого. Вот. Но банки консервные, конечно, я им не открываю лезвием. Так что тут я уж не буду так говорить, что я его использую как ножик выживания. Нет. Ничего подобного. Так, вот это вот лезвие, второе, вспомогательное. И вообще его открываю только в очень редких случаях. У него заточка такая, что он бреет аж волосы. Вот, поэтому я стараюсь его использовать вообще по минимуму, чтобы его не затупить. Вот. Так что он у меня еще, так сказать, не использовался. Но могу сейчас показать, конечно. Вот так вот. Вот, поэтому я его берегу. И стараюсь не использовать ни в чем пока. Вот. Что я использовал в этом ноже? Использовал. Это вот этот вот приборчик для открывания консервных банок. Открыл им несколько банок. Первый раз у меня, конечно, получилось рукожопно. Но второй раз уже понял, что и как там устроено, в какую сторону нужно иметь наклон, как правильно резать. Вот, так что отличный консервный нож. Вот. Дальше у нас идет открывашка для бутылок плюс отвертка плоская. Ну, открывает нормально. Плоская отвертка ни разу не пользовался. Надобности, так сказать, не было. Вот. Темлячок навязал такой прям незаурядный, самый простецкий. Не заморачивался вообще, чтобы иногда за грибами хожу. Я его зацепляю просто рядом с тренчиком ремня, чтобы он из кармана не выпал каким-нибудь образом. Просто иногда просто висит. Вот. Характерный звук Victorinox. Щелчок его. Так. Вот это надписи его. Викториноксовский щелчок. Еще разочек. Нравится он мне. Это зубочистка. Кто говорит, что это зубочистка. Кто говорит, это
для обслуживания ножа, чтобы пролезть во всякие там труднодоступные места, когда ты его чистишь. Не знаю, как зубочистка я его точно это не использую. Я уж лучше из ветки выточу какую-нибудь зубочисточку. Ну и ёшний викториносовский пинцетик. Реально ухватистый. Все говорят, да, он маленький, хлипкий, но он может волосы выдернуть, если ты им ухватишь волосок, скажем. Ну, камера не покажет, я выдернул волосы. Волосок. Отлично хватает мелочь и держит. Вот такой вот штопорок. Все щелкает по-швейцарски. Шива. Просто экспресс-обзорчик. Затертые плашки. Я думаю, кто им пользуется, они на полке держат. У него тоже затертые плашки. И все, в принципе. Ничего особенного. Приятно в руках держать такой ножик. Без напряга в кармане носить. Вот. Так что, кто купит, тот не пожалеет о том, что купил такой ножик. Ну, а кто не имеет его, тот по-любому хочет иметь его. Вот так вот. Мне нравится. Сделаю обзор на другой, на нож Sanremo, ну, его, так сказать, конкурент. Вот. Спасибо за внимание.